Приветствую всех моих друзей и подписчиков канала. Как и обещал, вышел на воду, перебрал двигатель, поставил на свою казанку. Сейчас нахожусь на реке с умеренным течением. Стоит водомет, вот он, с крышкой. Сейчас будем первый раз его заводить. Для этого откручиваем крышечку на баке, ставим ручку газа в минимальное положение запуск. И сейчас буду заводить. Нейтрали, так понятно, здесь нет. Да, нейтрали. Сразу завел и едешь. Да. Все. Посмотрели, как работает мотор. Сейчас будем делать замеры скорости по GPS. Сначала пойдем против течения, сделаем замер. Потом по течению сделаем замер.